Привет всем, вы на канале GSK, и сегодня решил сделать одну маленькую вещь. У многих, наверное, тоже возникала такая проблема, когда вот выжимаем сцепление и характерный скрип есть. Да, оно кажется вроде бы где-то здесь оно скрипит, возле самого педаля. Но нет. В большинстве случаев проблема находится под капотом, а именно там, где крепится тросик. Вот здесь. Просто со временем закисает, и оно уже там не проворачивается совсем. Поэтому решил сделать на подшипниках. Разобрал старый жесткий диск. Оказывается, это был не один подшипник, а там два подшипника. Вот, разрезал пополам. Это от второго втулка. Вот это был один подшипник. Вот этот жесткий диск. Вот здесь шпиндель был на этом подшипнике. Так, примерно. Ну и сейчас поеду к токарю, чтобы выточить втулку посредине с отверстием. Итак, был уже у токаря. Выточил он мне вот такую вот втулочку. Остается немножечко доработать ее, и можно будет, вот оно так плотно заходит. Проделали отверстие, подровняли одну сторону. Ну и сейчас попробуем поставить на машину. Итак, установили нашу шайбу на место, нанес вот такие вот белые метки, и сейчас попробуем выжать сцепление. Наверное, было слышно, что сцепление выжимать стало намного легче. Никакого постороннего звука нету никакого скрипа. Педаль выжимается намного легче. На этом все. Не забываем подписаться на канал, ставим лайки. Всем удачи!